Должники-квартиросъемщики – основные виновники проблем ЖКХ в Ленске. Суммы долгов давно достигли семизначных цифр, а неплательщикам до этого нет никакого дела. Подача воды и тепла осуществляется в основном за счет сознательных пенсионеров. Администрация Ленска приняла решение провести глобальную инвентаризацию жилфонда и приступить к конкретным действиям по выселению должников из квартир. Репортаж Елены Парыгиной. О ленских должниках, квартиросъемщиках можно слагать притчи. Так много о них говорят последние несколько лет и коммунальщики, и власти, и горожане, и средства массовой информации. Пришла пора платить по счетам. Власти города решили приступить таки к выселению злостных неплательщиков из обжитых, но дармовых квартир в помещения поменьше. Также у нас имеются наниматели, которые по сей день не заключили договора наймов. На сегодняшний день специалистами муниципального образования город Ленск проводится инвентаризация всего жилищного фонда муниципального образования город Ленск. Если приводить пример по микрорайону Алроса, у нас не заключивших договора социального найма это 69 нанимателей. Что значит не иметь договора найма? Может, многие не понимают серьезность своего положения. Это значит не иметь жилья, а жить без документов означает нарушать закон. Микрорайон Алроса не такой уж большой, то, что 69 квартир висит в воздухе, непорядок. Это значит, 69 семей пойдут на выселение. В случае, если наниматель и члены семьи нанимателя более чем 6 месяцев не вносят плату за жилищно-коммунальные услуги, администрация муниципального образования город Ленск вынуждена обращаться в суд о выселении таких семей с предоставлением жилой площади менее площадью. То есть это 6 квадратных метров на одного члена семьи. Для избежания судебных разбирательств, во-первых, я хочу обратиться к нанимателям, которые по сей день не заключили договора социального найма, проживают по смотровым ордерам, может быть, или утеряны договора, или какие-то иные причины, обращаться в жилищный отдел, кабинет 20 администрации города Ленск для заключения договоров. Кстати, должники могут прийти в свою управляющую компанию и попросить рассрочку платежа. Им всегда пойдут навстречу. Так что срочно задумайтесь и решите свои проблемы с долгами, иначе за вас их решат через суд и не в вашу пользу.